едем. Ребята. Это река Нерль. Ну что, ребят, отходим? Отходим. Вот скиф. Вот, а то у меня там Делфи у меня есть. Двигаемся. Так. Попробуем. Доброе утро, друзья! Сейчас я вам покажу, как мы тут обустроились. Замечательный пляжик, про который я уже рассказывал, песочный. Тут у меня лодка с мотором, палатка. Вот. Там вечером костерчик у меня будет. Погода замечательная, вода теплая. Красота! Что хочешь? Я хочу это, ну вот так, да.
А вы тут давно? Сегодня второй день. До пятницы постою. А там вроде дожди пойдут. Понятно. Ну да, мы тоже сейчас туда, вон, может, до Колясина, если дойдем. Давай громко сюда лучше. Второй день. Вечереет на нашем острове. Ребят, вы куда пошли? Куда собрались? Пошли обратно. Пойдем. Скиф молодец. Под столом дежурит. Главный по кухне всегда. Саня, Бог помощь, Саня. Ты что здесь делаешь, а, Гаврик? Здравствуйте, друзья! Как поется в песне, у природы нет плохой погоды, но погода, честно говоря, не радует. Завтра должна наладиться, сегодня надо как-то переждать. Соорудил вот такую конструкцию, вот, из такой тентик получился. Ну, думаю, вполне себе приемлемо. Хаски, конечно, довольны в любом случае. Для них, по-моему, это даже лучше.
Погода у нас испортилась, как я уже говорил. Стало очень холодно. Сейчас я понимаю, что хорошо, что я не поехал только в трусах и тапочках, когда было плюс 27-28. Захватил теплые вещи. Сейчас всего лишь плюс 13. Ночью будет плюс 10. Еще ветер. И еще дождь. Так что нам нужно продержаться до завтра. Завтра обещают ясную погоду. По крайней мере, более комфортно забираться и добираться до базы в нормальных условиях. Потому что идти в такую погоду по воде с мокрыми вещами, это, конечно, не лучший вариант. Все, сегодня мы уходим домой, уходим на базу. Погода, как вы видите, вполне неплохая, компромиссная, ни жарко, ни холодно. Лодка собрана, ребята собраны. Все, сейчас садимся и едем. Все, у нас готово. Пора уходить. Пора уходить. Пора уходить. Вон там еще один остров. Мы на том острове тоже вставали. Первый день, когда пришли, этот остров был занят. Переждали на том. Тоже неплохой. Fair.